Всем добрый день. КамАЗ 5490, который приехал с большим зазором на коромысле на втором цилиндре и интересным таким лязгающим звуком. Снял свой мотор. Снял мотор. Что с ним произошло? Заклинил толкатель, стерся, прям заклинивший. Тут нормальный рабочий. Этом кирдык. В общем, разбомбило распредвал и разбомбило посадочное место под шпонку. Сейчас я покажу. Вот так. В общем, думали, можно отремонтировать, там шпонку нарезать с другой стороны, еще что-то. Но не компании, которые занимаются ремонтом блоков, там, даже МАДИ звонили, получается, не берутся. В общем, блок под замену. Вот из-за простого пустячка такого. Бах. И ровное попадание 1000 на 400, наверное. Блок сейчас стоит. Так что так.